ниже, тем круче будет, да? Каждый раз. Ну, это год нормально хорошо. Куда мы какие-то еще есть? Под камнями? А там под камни, видишь, угнала. И все. Вот это разлив, наверное, наверх, или когда дождик. Наоборот, оттуда вот так показать. Там не видно, поднимать. Паутинка. Хорошо. Это то, что из-под камней шло. Тот ручеек из-под камня, который уходил. А ты куда побежала? Опять. Замерзла. Так, осторожненько. Все, погнали дальше. А ты меня не слышала. Какая-то муха прозрачная на меня села. Все. Это то, что под камушками текло. Оно под камнями. Вот так вот. И вот туда вот. Юль, туда не заходи. Как маленький ребеночек. Что, фотку? Главное не... О, вот тут есть вид. Сейчас там снимают, не буду. Еще не снимают. А если вот так, то ты не снимаешь. И камера, видишь, где висит? Где камера? На дереве. Я сосну. Вот тут эта фигня. Не снимаются. Вот типа вот такой. Между? Давайте я вас сфоткаю. А то у вас
Я как конструктор сидит. Да, тоже надо. Я хотела бы, это съемка. Все, я погнал. А, здесь. Да, этот кормушка. Какие-то деревушки. А, вот это просто деревья. Деревья просто и все. Опять олени. Береза, повислая юнга. У нас начался дождик. Аж крыша быстро проросла. Тут вот комар. А кто там сидит на крыше черной? За березками. Тоже комар она. Кто там забрался сюда? Тоже комарик. О, бабочка. Бабочка. Ну, комар, типа. Вот такие якобы комары. О, Вот кто там под дверями сидит? учебный класс закрылся. Охранник. Черный хвост у них. О, как сходу дала. А, Прям здесь только просто пятки написано, что да сверкали. как и к чему. Все, это уже видос пошел. Деревья розные, колонны. Куда смотришь? А видите, как иголки Это ж хвойные. сухие. А если не этих корней? Ну, Этих корней. Или там деревья будут мешать? можешь посмотреть. А тут первый машина видно. Если кто-то не ждет какую-нибудь эту, Все. Все, между раками не втиснемся. А куда они ведут эти подсвет? Я не поняла, вот провода эти. Это на камеры идут. А, это свет, вот это. Да. Смотри, чтобы не легнул за ним. Там такого.